В нашем сложном мире такие понятия, как доброта, уважение друг к другу, любовь, конечно же, присутствуют. И знать и изучать их, так же, как и правильно себя вести в обществе, надо с самого раннего детства. Я самый главный друг нашей Валюшки. Я бужу ее по утрам, слежу, чтобы она везде успевала и все делала вовремя. Гав-гав, а вот и нет. Я главный друг нашей Валюшки. Игра всегда остается игрой но вместе и совершенно официально это называлось занятием на тему ⁇ Росту культурным ⁇ А занятие было неотъемлемой частью педагогического марафона, объявленного Районным управлением по образованию. Цель педагогического марафона ⁇ это в первую очередь обмен и распространение передового инновационного опыта. Это обучение молодых педагогов. Каждое дошкольное учреждение, которое организует и принимает у себя педмарафон, старается показать все самое новое, инновационное, что они наработали за прошедший период. Педагогический марафон проходит в два этапа. Первый этап – это неделя, и второй этап – это первая половина апреля. Если говорить конкретно о сегодняшнем дне, то сегодняшний марафон охватывает воспитателей. Мы собираемся на пяти территориях, в пяти дошкольных учреждениях. Здесь, в детском саду номер 10 города Нарфоминска. Также собираются воспитатели в детском саду номер 17, город Верея, детский сад номер 15, город Апрелевка, 38-й детский сад, поселок Селятина и поселок Новая Ольховка принимает у себя также воспитатели. Это детский сад номер 63. Марафон продлится не один день, и за это время во всех детских садах района пройдет множество открытых занятий для детей и семинаров для педагогов. Это просто...